тормоза. Ух, ебать, в сраку. Шлифуй, шлифуй. Пип, сейчас тебе будет пип, бля. Разворот полицейский. Первая вся шлифует, да? Да. Вот это машина, блядь. Вот теперь звездочка попала. Куда хуже? Смотри, блядь, мне аж страшно за него, нахуй. Вошел в поворот, блядь. Пиздец, да? Богом, богом. Переборчил. Не, просто он испытывает. Сейчас как машина. Вторая.